Так, народ, такое коротенькое видео по поводу поиска стука в подвеске. Спереди, слева, да? В общем, стук такой, как вот у меня отваливались шаровый. Или треснул что-то в кузове или в лонжероне, там, я не знаю, как это объяснить. В общем, едешь, мелкая долбежка, мелкие такие стучки. Кого-то, знаете, наконечники рулевые по бороде пошли. Я уже и наконечники проверил, и все вроде пошевелил колесо. Вот это все вот у нас вот нормально, не люфтит, подшипники в идеальном состоянии. И это самое. Блин, шуза тоже, думаю, долбить не могут. Это защиты проверил, протянул, все нормально было. Вот, смотрите, как все-таки ржавеет она, да? Здесь дырка, ну это все фигня. Арки потом спились. Ладно, речь не об этом. Колодки гремят, думал, в суппортах. Ну, блин, когда останавливаешься, там, трогаешься с места. Да, согласен, они гремят. Там щелчок есть вперед-назад. Но, блин, не при движении же, да? Потом, ну, кузов играет, там, защита вот это все, да? Протянул. Гремит. Думал, грязь там в подвеске. Промыл подвеску. Ну, грязь бывает там. Сохнется прям в комки, там какой-нибудь камень еще в этом комке рычагом сверху долбит. Ну нифига, нормально все. В общем, открываю капот. Ну, грязь там лежит. После покатухи даже вот здесь вот грязь лежит, под капот понимал. Видите, крюк теперь как. Ну и, короче, вся причина была грохота. Трос лебедки был ослабленный. Крюк лежал на защите. И между защитой и поддоном, грубо говоря, да, вот. Ну и все это дело крюк долбил по защите просто, а защита как барабан, короче говоря, все стуки в салон передавала. Вот. Вот эту грязьку надо будет сегодня сейчас все вычистить, пока погода позволяет. Вот. Вот он все, вот сейчас натянул, одел крюк на место, затянул лебедку. Все, машина тишина, по ГСК 2 круга дал. Блин, балдеж. Ничего не стучит, не гремит. В общем, такая вот история получилась у нас с этим, с крюком буксировочным. Вот они все стуки, я думал, блин, реально там по щелчке, как будто, знаете, металл разрывается прям. Трещины, когда она щелк, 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 щелк начинает. А вот ни хрена, а вот такой вот у нас вот так вот прикольнулся над нами крюк буксировочный, лебедочный. Ну, осмотр еще заодно машины. Ну, в общем, вот такие вот дела, народ. Пойдем в гараже немножко уберемся. На гараже смотреть, что. Попало вот такую срач, вот так все. С машины подваливалось. Такие вот дела.